сначала приехали на дачное, там, где наше место расположение было. Потом переехали уже на, именно на наше место, там, где мы должны были, боевым сдачам. Поставили нас по бокпостах. Сначала мы встали на Шевчанах, потом нас поменяли на Курахово. Забрались с Курахова, и перешли на Маринку, вели бой в Маринке. Когда мы переезжали на, ну, на блокпост, должны стали были бы на нас напали. Мы вели в бой в, под Маринкой. Конечно, без потерь, слава Богу, без ничего. Конечно, они нас и с винтовками, с гра грады, так само же все, и минометы. Все, что... Потом нас забрали туда и отправили потом на пески, которые вели, э, на песках это возле аэропорта Донецка. Там вели бой. Так само же э, обстреливали, чтобы ну, выбивали их ДНР с их мест. Расскажи что-то про вот этот именно про бой, вот пески, вот в ну, песках так, так, так но ну, не сильно. Снайпера там не участвовали так сильно. Там более танки участвовали, мы только прикрывали их, чтобы к ним не подошла пехота. Снайпера прикрывали, а более вели танки бой, чтобы они обстреливали и делали, ну, разбивали блокпосты возле аэропорта Донецкого. Самый большой бой был, это саур -Махил у нас, в котором было и много потерь, и раненых. Парни попали в плен, вот, слава богу, вчера узнал, что нашего одного снайпера вернули с плена, что отдали его, слава богу, что вернулся домой уже все. Он был в плену почти две недели. Пока нас, ну, нас выбили на Саурке и взяли в плен. И, они, и вот они две недели вот таком. Был, вот, показывали, мы его нашли, слава богу, мы думали, что убили. Но вот когда был парад эти, пленных, то его показали, что он и шел, вот, слава богу, что вот, вернули домой. Ну кто там воюет? Там воюет? воюет я скажу, там мы с сепаратистов, чтобы встречаться с сепаратистов. Там, ну, мало. Ну, ну 20-30 человек мы максимум видели. Воюем с кадрами российскими офицерами. До того, как это было, когда еще сказал Россия, подтвердила Россия, что она вела войска. Воевали с кадровыми российскими войска Русская техника, русские шевроны, русские знаки отличия, русские посвящения офицеров, солдатов, так само же и смертники русские, все это что, оружие, все их. Как воюют они? Как разница есть между этими алкоголиками? Ну как, алкоголики, так сильно не принимают участие в боях. Более принимают участие их, вот, русские. То вот Они воюют, с... тоже боятся нас. Ну и тоже, с... просто у них более лучшая техника. Если взять наши Т-64 и их, взять Т-72 или Т-90, когда они приехали к нам на Сувермогилу, что у нас осталось пару танков, когда они к нам приехали, то это была ну, очень видна разница Бо... ну, в военной технике что их БМП-3 могло вступать в бой с нашим Т-64 спокойно. Не то, что там танк на танк, а их БМП, это просто, ну, это невероятно, когда... Так само же, и вот это Саурмагила, там получается почти 300 метров она. И когда смотришь в бинокль, что с русской стороны, сначала они хотя бы выезжали на нейтральную сторону, и с нейтральной стороны они обстреливали нас, а потом они со своей территории прямо упили по нам. Видно в бинокль, что русская техника с русской стороны, вот с русской границы упит по нам. Радами все. Рады, смерчи. Там все, что хочешь они. Артиллерия Д-30, все, минометы. Ну, а удавалось как-то, не знаю, возможно, с пленными россиянами общаться. Общались, ну и что, они... С с с одни осознают, говорят, да, ребята, вот мы там, некоторые сами сдавались, говорят, ребят, да, вот мы ну, не понимали, нас прислали, думали, что вы здесь обижаете наших, там еще, но тут оказывается наоборот, что мы не хотим против вас воевать, а другие говорили, что мы для них быдло, что они, будут нас уничтожать, что, они должны быть, что мы должны быть под ними. Ну а вот такие, вот знаешь, как ходят вот по интернету, там ходят видео, там где взяли в плен пленных, да, типа русских, и они говорят, что они не, не знали, куда они едут. Есть... Ну как можно не знать? Тебя же привозят в другую, например, тебя выгрузили с автомобиля, да? Ты же видишь область, написано Хмельницкая или там, или какая там будет, даже Донецкая область. Ты же видно где-то на, на, надписи, где-то видно, как ты подходишь к людям, спросить. Видно, знают прекрасно, где они находятся. Просто то, что рассказывать людям, что мы не знаем, чтобы сделать себя невинных, это, ну, конечно, бред. Зачем? Уже признавайтесь, что уже есть. Ну да, как бы уже раз, знаешь, как прокололся уже как-то. сам же про тех же десантников. Ну как, люди, вы, я понимаю, там на, на километр два вы зашли в украинскую территорию. Но никогда вы попали на 40 километров, почти вы зашли. Но это бред, что мы не знаем, где мы находились. Ну как так? Если бы я был бы на, на, на русской территории в 40 километрах, я бы знал бы, где я нахожусь. Даже если бы я столкнулся с местным населением, просто бы. Ты узнаешь, узнаешь местность, все равно уже где ты находишься. То есть, и смотри, ну вообще, вот твое мнение, ну перемирие, как бы, я так понимаю, перемирие. Ну я тебе слышу за это перемирие. За первое перемирие у нас погибло, когда первое перемирие сделал Порошенко, у нас погибло с нашей 51-й бригады погибло 80 человек. За первое перемирие. Мы не имели права стрелять, они просто прижали на джипах и стреляли по нашим блокпостам. Или по другим блокпостам. За это перемирие я общался с людьми. Пацаны у нас, которые остались там сейчас, ну, которые еще там держатся, они уже где-то около 20 или 25 раз вступали в бой. Только за вот эту неделю грубо Какую меньше, чем неделю ну, да. они вступали в бой? Это только наша часть. А представь, сколько частей там есть. И перемирие это для нас, для того, чтобы мы просто не наступали как-то, или я не могу понять, для чего это перемирие. Это какой-то бред. Просто спросить у каждого этого генерала, почему они сдавали нас, почему никакой поддержки не было, ни артиллерии никогда, ни самолета, ничего. Даже тоже взять целую Никакой поддержки. Мы стояли, наша бригада стояла, к нам на помощь никто не приходил. Мы почти месяц продержали целую нам на помощь никто не приходил. Вообще? Вообще никто не приходил на помощь. То есть вы воевали против российских регулярных войск, то есть... Без помощи никого. Приехал, по... приехали, например, какая-то часть, так там же третий полк спецназа. Он приехал, увидел, что кроют градом, они развернулись и уехали. Мы так и стояли. Спрашиваем, может нам поменяют, может мы, отстой, может, мы отойдем, у нас техники, людей, уже люди уже ну, немного вымотаны. Нет, держимся, все, приедут помощь, приедет помощь. День, два, неделя. Нас кормили, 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 пока мы сами не отступили. А сейчас нас вообще хотят сделать дезертирами. Ну вы отступили, потому что у вас выхода нет? У нас другого не то, что выхода не было. У нас было осталось с два танка и с почти 36 БМП осталось 4, которых могут вести бой. Хотя бы вести бой. Не то, что там воевать, а хотя бы вести бой. Два да. танка осталось, который один едет, но не стреляет, а второй не едет, но стреляет. То есть вас учужили, как могли? Тупо Нас бросили. села нету, я показал бы фотографии, ну, потом можете скину как-то. Села нету. Все, что мы там ховались в подвалах, все, села, полностью нету. Его снесли полностью. Да. Рады и смерчи снесли его полностью. И они сначала начали, упили простыми снарядами, потом, потом перешли на вакуумные, на фосфорные, на кассетные, те, что запрещены сейчас, Э, Женевской конвенции. Фосфорные, в том числе, да, В том же в числе запрещены. это, валют рус... это русские, Правильно, это, бан... это русские. И они, это если бы, бы с украинской стороны, то бы стреляли бы за нас, с нашей стороны по нам. А то стреляют спереди, и слышно и, как... Я имел в виду, или ДНРовцы, может Нет, быть? Нет, это русские, прямо русские. ДНРовцы в том, в том, в том районе, чтобы у них были... Э, зачем им быть здесь ДНР, если вот, например, граница Украины, граница России. И вот от этой границы, там, где мы находимся, 25 километров это село находилось от Сурмагива. Зачем, зачем до ДНР находиться, если там российские были войска регулярные? Ну, просто так, как бы вопрос для тех, кто до сих пор питает иллюзии, что там воюет как бы ополчение Донбасса. Люди, поймите, никаких там ополчений Донбасса, ну максимум их там тысяча человек, ну это и то это максимум. Регулярная российская армия как воевала с самого начала с нами, так и продолжает воевать. Что чеченцы, что русские спецназ, Никто же не говорит, что положили почти бригаду русского спецназа. Почему по новостям никто не покажет этого? Не тоже понять. Положили почти бригаду русского спецназа. Сначала накрыли их градами тоже наши, а потом вступили в бой с ними. положили. никто ничего не хочет признавать, что это даже было такое. Не, они не, не мы. Не, они не, не мы. Ну как думаешь, что так? Ну потому что, знаешь, для кого-то кого, для кого эта война выгодная. Конечно. Кому-то нужно отмывать деньги, кому-то нужно звание. Так само же они понять, как так, что Путин диктует нам условия. Я вообще этого понять не могу. Как так, что в чужой стране он диктует условия нам? Будет он нам, он заберет Донбасс или не заберет Донбасс, прекращайте войну, не прекращайте войну, как так? А я к тебе приду домой и скажу, то то самое, что мы должны мебель ставить здесь. Да, то есть самое, что мы возьмем, переедем, например, в Россию, захотим так. Вы, вы щемите наш украинский народ ну, в Москве. Давайте в Москве устроим этот украинскую народную республику и был в Москве это воевать. Же, лучше таджикскую да? Знаешь... там их больше наверное вот и все просто это как-то непонятно да. этого всего это вся война какая-то непонятная что думаешь вообще то есть на перспективу ну вот, перспективу пока не возьмется сам... Порошенко не пока не возьмет все в кулак нормально и не поймет что всеми силами выбить их мы будем еще так долго воевать смотри еще такой вопрос вот Сейчас там начинается учение НАТО. Там говорят, нам помогают, НАТО, обещает нам помочь чем-то там, техника. Хорошо, -то. давай так, доведем так. Например, стрелять, как я, вот я умею стрелять с винтовки снайперской своей, да, вот. да. русской винтовкой, которая создана была для наших войск. Взять винтовку ар армии США, это надо переучивать стрелять. Так само же взять их БМП и наше БМП. Что наше БМП? Ты сел и поехал. Взять их БМП, это надо человека обучить. Представь, сколько это надо времени, чтобы переучить нашу армию под их технику. Ну, я имел в виду, хорошо, а хоть какая-то помощь какая-то, там, допустим, сухпайки, броники, то есть такое... Э, расскажу тебе, броники нам прислали, волонтеры купили, потому что броники нам никто не закупил, когда мы стояли на бокпостах. Так само же каски нам привез Автомайдан, вон, э, помощью вот помогают. А что прислали, или что-то такое, как броники реальные, или там еще что-то, никто ничего не присылал. А если даже кто-то что-то давал, то я не знаю, куда оно уходило. А как потом взяли на, прямо на горячем сопе, генерал продают американскими сухпаями. Было на горячем взято, как американскими сухпаями И продают. Что случилось? Ничего, сейчас никто не знает. Или должность имеет. Так само же вот много идут новостей про Колесникова, генерала такого, который командовал нашим округом. Сдавал информацию, все нормально, вот, его должны были судить. Ничего, сейчас обратно держит корпус. Обратно командует. Это никто не может этого понять. Многих таких случаев. Когда люди сдавались и предавались и все. Так само же про нашего командира, бывшего, по Ева я только фамилию не знаю, он встав нашим комбригом замесицкого. Сдал бригаду полностью, сейчас в ДНР находится, убежал в ДНР. Воюють против нас? Да. А он откуда ворота, знаешь? Он с Занецкой области. Но дело в том, что он принял Волинську бригаду, став на Волонской бригаде, и сдал полностью бригаду. Накрыли сначала раз лагерь градами, когда он приехал, когда ну, он приехал, все нормально было, он уехал, накрыли градами, и второй раз он приехал в новое место, там, где приедет бригада. Он приехал, все хорошо, он уехал, и обратно накрыли бригаду, ну, нашего расположения градами. Все, все сдают, так что... На волонтеры держится все. все на... Прицелы, форма, перцы, все. Все, что сейчас ты на мне вот это куплено только вот это вот куплено. Я куплял за свои деньги, потому что мне, ну, дали. За свои, за да, за да, за свой... Ну да, да свои. А, а государство как вот... что-то дало. Купил, да, дал мне одну форму, дал одни перцы, дала мне куча говна, которая у меня сгорела. А сейчас они сейчас мне дают, все мало подписывай, что ты должен нам деньги за это. Я говорю, ребят, вы что, сумасшедшие? Какие ну, вы деньги за день, а, я вам уже... а и в какие деньги за что? Ну вот ты же испортил майну. Знаешь. У нас вообще мы должны были ехать белорусскую границу закрывать. Наша бригада должна была, потому что когда началось это все движение, под белорусской границей начали собираться. Нашу бригаду отправили, нашу 24-ку отправили туда. Должны были. Мы садимся в поезд, в, в, все, в технику поразили, все, сели в поезд. Что-то мы едем, едем. Мы понимаем, что мы не белорусскую, на белорусскую сторону. Но эти как начиналось. Мы только приехали, через два дня разгромили наш бок под двумя ну, Почти, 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 нет, это стрелкотнёй, стрелкотнёй, РПГ развалили, бокпост 80 человек умер. У нас там передать, что наши украинские вертолеты проутюжили нас же, своих же. Тоже не передали. А еще не передали, что украинские вертолеты проутюжили своих же. И дали команду, какой-то генерал дал команду, чтобы специально, чтобы никто не вышел. От а смысл? Чтобы даже даже... все. все, что -то, -то, все. человеку, вышел. Никому не выгодно, что он Никто, никому не выгодно, что возвращается. Если мы возвращаемся, поднимаем кипиш. Потому что все войска пойдут обратно потом на Киев и спросят у каждого генерала, почему так вышло, почему предали, почему сдавали так, почему никакой поддержки не было, никакой связи, ничего нету. Пора уже просыпаться и иллюзии, что, не, что, ДНР, еще что-то. Надо людям подниматься и идти туда. Потому что если будем так дальше все это слюнявить, то это намного это долго затянется. Так само же, что Донецкую пора вставать, что Луганскую. Если люди хотят жить, я понимаю, что какие-то бабушки, может, и хотят что-то там по лет 80 хочет в Россию. Но когда ты спрашиваешь его внука, куда ты хочешь, он говорит, я хочу жить, в Украине. То зачем это делать? По домам люди, пора, пора людям проснуться и подняться.